Всем привет! Сегодня будет запуск Жигулей. Данная это Иж, конечно же, с номером 120-340. Грязная. Не заводилась она где-то дня 4. На улице стоял мороз минус 16, что ли. Точно не знаю. Не смотрел. И здесь грязно, сори. Так уж получилось. Ой, дверь уже. Фига себе, она еще легкая была. Что-то случилось? Ну ладно. Думаю, ничего страшного. Попробуем завести. Простите, если плохо видно. Тут мусор всегда так лежит под педалями. Я уберусь как-нибудь, надеюсь. Так, давай. Ух ты! Что-то включено. Ё-моё. Глохнет. Что-то вообще не хочет. Тут стоит инжектор. Инжектор, на сцеплении выжил я. Ну вообще туго завелась. Прям вообще холода сильные стояли. Я на газ случайно нажимаю. Сама газ дает. Сцепление отпущу. Не хочет. Глохнет сразу. Все. Что-то сама играется. Вроде все работает. Что-то вообще она сама играется. Но я поддал чуть-чуть, она сейчас вообще. Тросе газа что ли заклинил, не знаю. Все, завела самое главное. У меня коптит капец, когда греется. Как-то так. Тут у нас, как обычно, беспорядок, мусорный пакет, домкрат. Все у нас всегда так и лежит, я не знаю почему. Самое главное, что завелась. Но туго, очень туго. Нельзя, чтобы она так заводилась. Надо ее почаще заводить. Бензин у нас имеется. Чуть-чуть, но хватит, надеюсь. Ладно, это был влог, как я заводил Жигу. Ну что я могу вам сказать? Всем хорошего дня. Подписывайтесь обязательно. Мне будет очень приятно. Буду больше снимать, как я буду на ней вечерами кататься. Уберусь, надеюсь, обязательно. Ладно, братья, все пока.